Повернул. О, деда, деда, здорово. Здорово, внучара, здорово. Как ваш ничего? Э, мой ничего, а твой как? Да пойдет потихонечку. Куда пойдет? Куда пойдет? Ну, куда? Туда, Он по прямой. Он не должен никуда ходить, он должен быть всегда при тебе. Ты должен им пользоваться в строго определенных случаях. Для нужды малой, например, для продолжения рода. Что значит, он пойдет? Куда это он... Пописать. Ну, а куда это он пойдет без тебя? Прямой пойдет, по-любому. Понял. А сам-то ты откуда? внучара? Ох, я с этой. С Белокаменной. Белокаменная это что такое? Столица? Ну, ну Столи... столица, да, там, в с... России такая большая. Столица. Такая. Столица нашей Родины. Ну, это, наверное, да. Город Герой Москва. Да. Молодец. Какая температура за бортом? Восемнадцать 18 с половиной. Да уж, конечно. Да. Не, у нас там тепло, у нас тут тепло, тепло. это когда плюс 30, как у меня тут. Не, там же. А. -а, -а. Вы, откуда? а вы откуда? вы откуда? Белокаменный город-герой Белгород. Белгород, да, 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 тоже. Просто тоже Москву. тоже. Может, там у нас там бомбят? Ну, бомбят потихоньку, что ж делать? И до вас дошли, да? От нас до границы 40 километров, то что шутишь, что ли? Я знаю, Понятно. Меня, Понятно. меня просто у бабушки деревни была поповка там Белго Белгородской области. Ну, есть такая деревня. Была, вернее. Была? Ну, была, да. Там уже от деревни осталось. Ну, конечно. Ну, тем более, что Но... это было село. Ну, да, наверное, да. Mm. Я, честно, не помню, я маленький был тогда еще. понимаю. Не ездил к бабушке, да? Не ездил в детстве. А что, ж ты старую остав... оставил на ли... а что ж ты старую оставил на линии фронта? Ну, серьезно. Что, я оставил? Так ее никто не тронет. Не понял. Ну, так что ее можно, ну, она ее может... можно оставить Понятно. на линии фронта, если ее никто не тронет? А кушать она что будет? А кто, гр... бабушка, бабушки давно нет уже в живых. Уже много лет. И дедушки нет в живых. А, а дом? А в Сталинграде что там? Они, они там детей ели, крыс ели. Кто они? Подумайте. Ну, кто? Люди? А вы что хотите, подождите. Такой человек, он такое, существо, блядь, выживает. Да не, подожди. Я просто думал, что ты бабушку бросил на фронте, поэтому как бы ну, Не, в случае, не, не случае. У бабушку, да нет. Бабушка умерла еще лет 20 назад, наверное. Как же ты теперь будешь к ней на могилу ездить? Она, могила у нее в этом, когда были. В другом врач. месте вообще находится. Ну. Как, как у дедушки? Ты закончил, да? Да. Ну что ж, ну хорошо, что так. А дом родовое. А что мне Можно а да его послушать? А родовое имение твое целое или сгорело? Имение давно продали, потому что нет ничего. Моего. А, Там. Ну, в общем, ничего, И не было, в принципе. Ничего тебя не связывает с родными землями, да? Ну, моя родная земля это Москва. Москва. Ты родился в Москве, да? Да. И ты тоже? Да, да. Я на, на полянке в центре Москвы, да. Родился. Ну хотя я тут не жил, как бы. Я как бы тут вообще не жил. Угу. Я обычно там по разным странам. Моряки, на, на разных людей. Вы моряки, что ли? Что? Ты сказал. Дипломат. Пар... Дип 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 дипломат. Э чемодан такой, да? Ну, можно так назвать, да. Угу, угу. Ну хорошо, хорошо. Э, Богатый русский язык. Что а? дипломат, что чемодан, слова не русские? Я не русский, да. Заимствованные. Не, ну то, что вас бомбят, конечно, хуево. Что, -то что, -то что -то тут хорошего, крово. конечно, плохо. Я что-то не слышу, типа, выстрелов, типа там бомбежки не слышу, ни Ну, вот конечно, не слышу, нет, -то. я в подвале сижу. Там есть, да? Ну, сейчас, может, и нет, я в подвале у себя дома. А тихо типа, сейчас, сейчас они, ты они, ужинают. они ужинают. Ты можешь помолчать, а они, они Сейчас они больше на Курск переключились. Да, потому что там пиздец. Ну я слышал, что в Курске в основном. Да, они там пиздец, да. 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 Ну, в общем, это закономерно, что сказать, в принципе. Наверное, такое... Ну, я ты, просто ты, не как... могу Скажи пойти. Мне, туда, ты... Потому что. Я, я тебя я никуда работ... не зову. что ты... ты нервничаешь? Нет, я просто про то, что я немножко другими вещами, секретами занимаюсь. Секретными? Да, в метрополитене. В метрополитене секретными вещами, вещами занимаешься? Да, Пря, да, прячешь да. правительство? Там есть бомбы, бежишь людей, там много чего есть. Я, я, знаю, я знаю, что такое метрополитен. Да, несмотря да, на он, то, что я первый. родился в Белгороде и всю жизнь прожил в Белгороде, но ты же понимаешь, что до начала войны я в Харьков ездил по несколько раз в неделю. И что Понятно. такое метрополитен, я знаю. Так, стопэ. Ну, война началась в 2008 году, да? Это около 7 лет, 8 Почему лет назад. 2008? Правильно? Когда там эти бомбили. Наших русских бомбили когда. В 2008 году? 2008 ты года, точно, а? ты в точно, имеет... ты точно, я там служил, я 14, просто в армии служил. Ты, ты точно российский сушил? дипломат? В 2014 году это было. Ты не грузинский дипломат? Не, я я если что, был, он, пойду, типа, и всех это мог. А, ну, в общем, ты обедал в это время, да, когда война началась, да. я понял. Я обедал, когда, типа, подо мной, типа, это, такие ведь гидзы летали на... Ну, я понял, по 40 тебя дипломат, как с меня испанский летчик, честно. Да, он любит такой. Он по жизни такой немножко, да, балахманный, как не бензин. Ну, да. Да. Как не бензи. Слушай, да ты же, наверное, сын не бензи. Похоже ведь, блин. Я понял, блин. Я вон и пойду, говорю, в ООН. В Вы... ООН или нах? Ты как-то определился? Нах. Вот тоже. Нах <сорщит> всех. А то нах. Я боюсь, Это пока а то... ты отучишься до того, как пойти в ООН, ООН уже не будет. У меня два высших. Ну, у меня тоже. Какие? -то... Я в советские времена заканчивал в Харькове политех реактора строения. О, инженер. А потом Харьковскую национальную юридическую академию имени Ленина. И юрист. Да. Ну, как, как юрист. Да. Скажи, кто не прав? Ты. Я сейчас ну, на, на, это, на плечи на мои надо посадить. Да. А почему тут Навальный? В 2008, а 2008, 2008, навальный? 2008 в в году мы с Украиной не воевали. Зачем ты, зачем ты опускаешь нашу родину? Зачем ты нашу родину опускаешь в дерьмо? Зачем ты нашу родину опускаешь в дерьмо? вся Украинская СССР. Всегда? Да? А давай определимся, когда начинается... Earn... Я придумал, ты понимаешь, какой-то пьяный этот, как русский... Ленин, 어? Ленин, в 18 Это все придумал Ленин в 18-м году. Что <звёк> <звёк> <fazer, то> <звёк> ну, вроде... ну, ты материшься? Ты, ты же дипломат. Что ты материшься? Какой же ты дипломат? А какой же ты дипломат? Ты материшься. Мне интересно с ним. Если ты перестанешь материться, мы продолжим беседу. Ну, ты же дипломат. А что материться? А знаешь, типа украинский язык что придумали-то? Ну, На одном мате. Ну, срака, срака. Что такое срака по-украински? Не знаю. Жопа? Ну я, ты ж, ты ж, ты, думаешь, ж, ты, ты, ж знаешь, ты ж дипломат. Ну, я-то дипломат. Ну, я знаю, типа, около много, много языков. Ну, да. Я-то в России живу. Откуда мне знать, как по-украински срак? срака? Срака? По-украински жопа. А жопа, как по украински По-русски по И что, из одного, из одного слова нужно, блядь, было бы страну делать? Это ты Жириновского наслушался? Ты красавчик. Он единственный Я красавчик. Я заметил. А как, а, а как переводится на русский язык украинское слово "авжеш"? Жеш. Авжеш. Авжеш. Ну, никак, ну, никак. Ближним образом. Никак. А, а он не упростил. Вот, это вот, просто... Вот, вот, людей вот, просто в, у, вот у нас в русском языке есть слово «повстанец». Ведь есть такое слово? Да, это ополченец, да, но... Нет, повстанец и ополченец, это, повстанец. это разные слова. Есть слово повстанец, да? От какого слова оно происходит? Вставать. Тогда он должен Вставай. быть восстанец. Это если вставать, слово. то восстанец. А если повстанец, то это повстать, а повстать это украинское слово. Tipo, они а, просто... ты, а ты говоришь ну, срака? Я, я типа. А ты говоришь да. срака? А прапорщик слова у нас есть? Срака. срака да, да, да. А прапорщик срака. у нас в языке есть слово? Нет. Нету. А нету у нас а в языке? Нету. А нету. А слово нету в русском языке существует? Было. Хреновый был ты такой... дипломат. Хреновый дипломат. Я смотрю будущее российской дипломатии под угрозой с такими дипломатами, ты как ты. ты. А, Главное, а, на самом... надо... значит, а значит, на Россию тебе наблюдать. С такими а дипломатами я я мы планы, словно не продадим. Ты, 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 я надеюсь, был... ты хорошо. Ты хорошо учишься? Да, я уже не учусь. Я уже взрослый. Ты же только что сказал, что тебе еще два года учиться на дипломат. Нет. Нет, нет, я ни в коем случае типа нет, такого не я говорил. говорил. Я уже давно-давно типа, отучился. Собрали. Я говорю, два высших уже давно-давно получил. Угу, угу. А какое, какие у тебя высшее образование? Экономист-международник. За знаниями двух, двух языков. Английский, французский, арабский. Угу. А три языка. Это, да, да, да. Анариф арабикусомик шармута. Мария Ланжнеса, сам пантеля паста. А это по-французски? Конечно, по-французски. А по какому же не, я французский типа не люблю, и, типа, я типа, больше, них, арабский, не больше арабский любишь. Понимаю, больше понимаешь, арабский, да. Понимаю. Потому что, во-первых, мир, типа, какой будет, типа, английский, русский и арабский. Все, больше другого мира никто я не Я на нет. тебя сунзы, пожалуюсь, честно. Давай, давай, давай. Смотри. Так я тебя тоже записал, я уже, даже IP, я даже знаю, откуда ты. Ну, так я тебе сказал, откуда я. Нет, ну ты победил. Странный ты человек. Я же тебе сказал, откуда я. Ну, прям именно где? Именно в дом, блин. Там. Так я тебе да, могу это... сказать конкретно, и адрес могу Если сказать. Я сейчас я пиццу закажу. Можно тебе пиццу заказать? Да, конечно, закажи. Лучше пивка закажи мне. А пивка у нас тоже, типа, побухивает. У меня уже закончилось. Понятно. Ладно. Ну что ж, господин Ладно, бать. Господин Не обессудь, бать. Обессужу, обессужу. Эх, будешь без, бить, будешь да. без суда ходить у меня. Суду, ну, суду, тебе дают. Есть такой ядерный колпак, как они говорят, типа, Да, ядерный колпак у нас, Конечно, у, у нас есть. Конечно, у нас есть ядерный. Фенал, у тебя котлы. Я же в военкомате работаю. Что ты думаешь? Ну и как Я же не дипломат какой-нибудь, как ты. Ну и что, много там к вам в военкомат приходит? У нас Это вообще людей осталось мало, я тебе скажу. Я понимаю. Ну, Они нет, когда закончат, тогда типа, начнут переговоры. А хуй ну, молчать, я приходит ну, вам не не переговоры, блядь. Надо, блядь, раздражать. Приходят, приходят там, где больше платят, а у нас все убежали. Ну, идти умирать за 2 миллиона, блядь, Ну я же работаю. Нет, там именно ну, не по призыву, пока. У меня в 22-м году призвали по мобилизации. Без всяких двух да, миллионов. Типа, Моя не был нога был. осталась в Харьковской области. Ступня. Ну, это понятно. Дело не в этом. Я Ты просто... думаешь, что я парень? сижу в военкомате. На котлы, да, на я котлы заработал, хоть это слава богу. Да ладно, там котлы там. там. Нормальные котлы, так. швейцарские, трофейные. Покажи, покажи, покажи. Трофейные. А, ну трофейные, типа, тогда оно дорого стоит. Конечно. Поним? Конечно. Своим конкурентом. Ну, они дойдут и дальше, поверь, потому что спизда начальников. Ты. Э не, языком ни телепай, тут, не телепай. Мы Как люди, мы, да, вот только только языком только умеем, я, а, по факту. Нет. А котлы мне достались от бывшего военкома, его в тюрьму посадили да, за... Не-не-не, я оценил котлы, типа, да, крутые. Я говорю, его за взятничество в тюрьму посадили, и они мне пошли, перешли по наследству, остались на столе. Понятно. Когда э, бюро расследований проводило обыски, остались на столе рядом с пресс-папье. пресс, -папье. пресс -папье, кстати, тоже не русское слово. Бум бумага, это я тебе как дипломат дипломату говорю. Это я тебе как дипломат дипломату говорю. Зацепил, зацепил. Да я шучу, я же как это сарказм, я же сарказм, это просто. Да, понятно, типа. Я тоже, типа, честно, не шибко, я там это утруждаюсь. Бать, расскажи что-нибудь интересное, пожалуйста. Ну а что раз интересного? Ну госпиталь. Ну что там, блять. Госпиталь. Ну Белгород война. скоро будет рашкой, да, ну что дальше. В смысле, Белгород пока еще Россия. Ну, а, еще Россия. <laughs> пока Россия. еще. А, Хороший рашка, дипломат, это. вообще, я вообще в восторге от тебя. Это, я просто типа я живу в таком мире, типа когда блин, Россия разрастается как. Буха. Как... Я не знаю, куда разрастается Россия. но Белгород, еще... Белгород я, пока я, еще я, Россия. Я, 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 с японцами, типа, бежу, типа, чтобы курила. Типа. Да, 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 ладно, я... Да, Надоел ты мне, честно. Если бы ты не матерился, если бы ты не матерился, как свинья, понимаешь, я, как офицер российский, должен материться больше, чем тебя, чем ты. А ты дипломат, мать твою. Куда же ты делся? Вот такая дипломатия в Российской Федерации, друзья мои. Вот такая. Прованский акцент. 71 лева. Вітаю вас, не бачу вас. Кокоша 0576, санитар дурки. Друзья, дякую вам.